Лидия. У Лии было очень Иов был богатым человеком. Никто из них не был неловким. Они молились Богу. Они использовали свои финансы для Бога. You. И Бог благословлял их. So, think you. Поэтому не думайте, что я вас пытаюсь чем-то задеть. I'll tell you another secret. Я вам скажу еще один секрет. A really nice guy gave me a nice tie. Один очень хороший человек подарил мне очень I gave I said, галстук. Я сказал, о, какой шикарный галстук. a Burberry tie. Это было такого бордового Но я не знал, что это he took off a... Burberry, burberry. D &G. He took it off он снял его. Он говорит, да я тебе его снял. Нет, не-не-не, это слишком дорого. Я пошел в вам этот магазин в Моле в Бурбере и он 200 баксов стоит. Конечно, если ты его не купишь в Nordstrom Rack. Мне страшно носить его. Наверное, хорошо трудиться на миссии. Выгодно? Идолы, все идолы. Да, это красивый Бог. Спасибо, брат, он сегодня здесь. Гора, которая называет непослушание или восстание. We don't obey God. Мы не послушны Богу. Одно из моих любимых мест в Ветхом Завете это Исаия 6 глава. И в первом стихе. Пророк дает нам откровение от Бога. But a revelation of him too. Но также и откровение для него самого. И он говорит. что в тот город, год, когда умер царь Узая, Умер. Уза. Умер. I saw the Lord. Yeah. Я увидел Господа. Почему он это говорит? Где были его уши? На царе? On the на троне? На царственности. на власти этого? царства. Исаия был пророк, но он был человек. Famous people turn our heads. И звезд, Известные, руки, голов, известные люди поворачивают свои головы. И он оборачивался и смотрел на известного but человека. Но только тогда, когда этот известный человек умер, Тогда Исаия увидел другого царя. Isaiah Исаия увидел другого. This Другой трон. Это был трон царя царей. И это был трон Бога. Аллилуйя! Аллилуйя. Where are your eyes today? Куда смотрят твои глаза today? сегодня? Смотришь ли ты сегодня на восход солнца? The glory of God. На славу Божию? Or are your eyes on famous people? Или же твои глаза сегодня устремлены на известных людей? I'm just like you. Я такой же, как и вы. I've been around famous people. Я был рядом с известными людьми. I said, wow. Я сказал, вау! У них тоже два глаза и два уха. И они ходят и разговаривают. Третье, что нам необходимо делать, вот эти кривые, кривое должно быть исправлено, должно быть выкривоно. Разве ты можешь увидеть, что творится за поворотом? Нет, ты только можешь видеть то, что впереди тебя, если дорога прямая. Точно так же, как вот этот проход здесь. Невозможно увидеть за поворотом. И в проповеди Иоанна Крестителя, что кривой да исправится, сделается прямым. Некоторые из нас ходят кривыми путями. Let me give you Позвольте дать мне другой пример. Those of you that are you know this Те из вас, которые плотники, столяры, не знают это. Exactly, uh, если ты не ударишь по гвоздю прямо по центру, you'll hit on the side. То ты ударишь его с краю. Он войдет в дерево, and in the it will bend, но внутри the оно на одну сторону согнется. Украинцы, дерево. Украинцы, конечно, никогда ничего не выбрасывают. Поэтому они берут и вытаскивают в ту и его исправляют. Но если ты попадаешь в гвоздь, который был когда-то раньше кривым, тебе нужно быть очень чрезвычайно осторожным, когда ты снова ударяешь по нему. Только четко по центру. И он войдет. И он будет полезным. Но скажите мне, что происходит, если ты снова ударяешь его по краю? Bend? Где он по погнется? Где он погнется? The place is bent before. Он погнется в том самом месте, где он был уже раньше изогнут. With metal, this is metal с металлом это называется слабое место металла. Now, Now, to как это заносится с этим местом Писания и с тобой лично? There are who say, Есть молодые люди, которые говорят, I'm young. я молодой, I taste the world. я хочу попробовать вкусить этот мир, it. я хочу испытать все. I I я хочу вкусить вот это распузово, только чуть-чуть. Я хочу просто наслаждаться. I go to я хочу попасть на небеса. Поэтому я пять-десять лет вот этим позанимаюсь. Like И как этот разбойник на кресте, minute, в последний момент, я oh, прости меня. И Бог меня простил. Let me tell you something. Но позвольте сказать вам, sin, что если ты никогда не вкушал греха, style, как стилем своей жизни, если ты никогда не пытал, не пробовал распутство, strength, то у тебя больше силы быть этому искушению. Но если ты уже надломил свою силу в области распутства, it то уже не нужно многого again, для того, чтобы сломать это снова в том же самом месте two, два или три раза. И после того, как это погнуто два или три раза, ломается. Молодые люди, не гните этот гвоздь. Lady, Молодые девушки, don't stress that area of не просто не из измождайте эту область аморальности, не разрушайте свою жизнь Because God will straighten you out. Потому что Бог тебя. God will forgive you. простит тебя. God loves you. Бог любит тебя. God will change you. Бог изменит тебя. You have damaged yourself. Но ты сам причинил себе вред. With a memory. And the memories you. At 13, you will remember at и память того, что ты сделал в 13, она у тебя останется, когда тебе будет 30. Those that you committed at 30 Те, которые сделали это в 30, will, will torture you at это будет преследовать тебя и в 60. That's why the Lord say, вот почему Господь говорит the Old Testament, в Ветхом Завете. Prepare the way of the Lord. What is crooked, то, что изогнуто, make it straight, сделай appear. это прямым снова. то, что из... вы выпрями это, то, что изогнуто, repentance? это называется покаяние. I'm an altar call Я сегодня буду делать призыв для покаяния. Я понимаю, что это годовщина. Я прекрасно понимаю, что вы празднуете But сегодня. Но это a... то, что говорит Дух

Пусть вот эти шероховатые дороги, so. они станут гладкими. Я был в Украине 86 раз.